Есть тишина, которая успокаивает. Тишина спящего дома, укрытого мягким одеялом ночи. Тишина медленно падающего снега за окном, стирающего все звуки и краски мира. А есть другая тишина. Тишина, которая кричит. Именно она поселилась в нашей квартире много лет назад, сразу после того, как из нее навсегда ушел детский плач. Она пряталась в мучительных паузах между словами, сидела невидимым, холодным гостем за нашим обеденным столом, а по ночам ложилась ледяной непреодолимой стеной между мной и моей женой. Эта тишина была не просто отсутствием звука. Она была предвестником, глухим, низким гулом, который предшествует самому страшному землетрясению, способному обратить в руины целый мир. Меня зовут Кирилл. Мне 34 года, и моя работа – создавать иллюзии. Я – архитектурный визуализатор. Беру сухие, безжизненные чертежи, полные цифр и линий, и превращаю их в глянцевые, манящие картинки идеального будущего. Залитые вечным солнцем дома с идеальными изумрудными газонами, где на просторных террасах смеются идеальные счастливые семьи. Величайшая ирония моей жизни заключалась в том, что мой собственный мир, некогда такой же солнечный и полный надежд, давно и глубоко треснул, и я, как плохой реставратор, отчаянно пытался замазать эти уродливые трещины наскоро смешанным, ненадежным раствором из надежды и откровенного самообмана. Тот вечер ничем не отличался от сотен других вечеров, пропитанных этой звенящей, оглушающей пустотой. Марина готовила ужин. Она двигалась по нашей крошечной, заставленной мебелью кухне с отстраненной, выученной механической грацией сломанной музыкальной шкатулки. Плавные, но пустые движения. Я сидел за единственным в доме столом, который служил нам и обеденным, и рабочим, и пытался закончить срочный горящий проект. Рядом, трогательно сопя от усердия, рисовала 6-летняя Поля. Как и всегда, она рисовала нашу семью. Но в этот раз на ее рисунке было не 4 человечка, как обычно, а 5. Пятый, самый маленький, был нарисован бледным, почти прозрачным карандашом и парил над нашими головами, как маленький грустный ангел. Она сказала, что это Лёва. Наш первенец. Наш сын, который умер 7 лет назад, не дожив и до полугода. Он был нашим семейным призраком, невидимым, но всегда, каждую секунду присутствующим. Его тень лежала на каждой нашей улыбке, на каждом нашем слове. 4-летний Матвей, наш младший, с громким подражающим реву мотора, звуком гонял по полу свою любимую красную машинку. Он не знал Леву, никогда его не видел, но, я уверен, он чувствовал его постоянное присутствие в той необъяснимой фоновой тревоге, которая исходила от матери. Поля, не отрываясь от своего рисунка, вдруг подняла на маму ясные чистые глаза и спросила голосом, звенящим от детской надежды: «Мам, а мы поедем летом на море? Ты же обещала Леве, что мы покажем ему море. Помнишь?» Этот невинный вопрос прозвучал в мертвой тишине кухни, как удар хлыста. Марина замерла со сковородкой в руке. На одно ужасное бесконечное мгновение ее лицо исказилось такой нечеловеческой болью, таким вселенским отчаянием, что мне показалось, она сейчас просто рассыплется в пыль прямо у меня на глазах. Она медленно, словно преодолевая невидимое сопротивление плотного воздуха, повернулась к дочке и выдавила из себя улыбку, пустую, натянутую как тонкая, готовая вот-вот лопнуть леска. «Конечно, солнышко. Конечно, поедем. Мы обязательно покажем ему море». Но это была ложь. И все мы в этой комнате, даже 4-летний Матвей, который вдруг замолчал и уставился на мать, это знали. Денег не хватало не то что на море, а на то, чтобы закрыть растущий, как снежный ком, долг по квартплате. Мои заказы стали редкими и дешевыми. А Марина после смерти Лёвы так и не смогла вернуться на постоянную работу, перебиваясь редкими и случайными заказами на дому по своей старой специальности туристического менеджера. Море с его соленым ветром, криком чаек и ощущением бесконечной свободы было для нас так же недостижимо, как и тот маленький мальчик, который грустным ангелом парил на Полинкином рисунке. После ужина, когда дети, утомленные днем, наконец угомонились и заснули, я нашел ее на балконе. Она стояла в темноте, съежившись от холода, и курила, хотя бросила много лет назад, сразу после того, как мы узнали, что у нас будет Лёва. Дым тонкой, призрачной струйкой улетал в черное ночное небо. «Марин, зачем ты ей это сказала?» «Тихо, чтобы не разбудить детей», – спросил я. «Ты же прекрасно знаешь, что мы никуда не поедем». Она не обернулась. Она продолжала смотреть на далекие равнодушные огни ночного города. А что я должна была ей сказать? Правду?
Сказать, что мы в ловушке. Что у нас нет никакого будущего, кроме этих 4 стен. Это неправда. Я шагнул к ней, инстинктивно пытаясь обнять, согреть, но она напряглась, как натянутая струна, и я убрал руки. Это просто трудный период. Временный. Мы справимся. Мы всегда справлялись. Нет, Кирилл. Она наконец повернулась, и в тусклом свете луны я увидел ее лицо, мокрое от слез. Мы не справляемся. Мы тонем. Медленно, но верно, уже 7 лет. С того самого дня. Ты просто научился делать вид, что этого не замечаешь. Ты научился плавать в этом болоте. Я не делаю вид. Я невольно повысил голос. Я живу. Я пытаюсь жить. Ради Поли, ради Матвея. Они заслуживают нормального детства, а не жизни в вечном трауре. А ты? Ты смотришь на них так, будто они вот-вот исчезнут. Ты боишься их любить, боишься быть счастливой, потому что чувствуешь себя предательницей по отношению к нему. А ты не боишься? Ее голос сорвался на отчаянный, сдавленный шепот. Скажи честно, ты не боишься, что однажды утром ты войдешь в их комнату, а там... Тишина? Такая же страшная, окончательная тишина, как тогда. Ты уже все забыл, Кирилл. Я ничего не забыл, закричал я, уже не заботясь о том, услышат ли нас дети. Я помню все. Каждую секунду. Но я не могу и не хочу жить в мавзолее. Я хочу жить, а не оглядываться на призраков, которые тянут нас на дно. Это был наш вечный, неизменный, ходящий по кругу диалог. Диалог 2 людей, переживших одну и ту же немыслимую трагедию, но оказавшихся по разные стороны непреодолимой зияющей пропасти. А потом... Она молча затушила сигарету и ушла в спальню. Я остался один на холодном балконе, глотая горький ночной воздух. Через 10 минут она вышла с небольшой, плотно набитой дорожной сумкой. Сумкой, которую я видел впервые в жизни. Значит, она все спланировала. Она купила эту сумку, собрала вещи, пока я был в магазине или гулял с детьми. Наш сегодняшний разговор был лишь последней каплей, формальным поводом. Она подошла к входной двери, замерла, прислушиваясь к тихому, сонному дыханию детей из соседней комнаты. «Марина!» Мой голос охрип и стал чужим. «Постой. Не делай этого. Пожалуйста. Подумай о них». Она медленно обернулась. Ее лицо было на удивление спокойным, почти безмятежным, словно она наконец приняла какое-то важное, окончательное и освобождающее ее решение. «Я и думаю о них», — сказала она тихо, но твердо. «Я больше не могу быть матерью живым детям, когда мой первенец мертв. Эта боль, она съела меня изнутри, Кирилл. Там ничего не осталось. Я – яд. Я отравляю вас всех своей тоской. Без меня вам будет лучше. Вы сможете дышать». А потом она открыла замок и шагнула в темноту. Дверь тихо закрылась, и сухой, короткий щелчок замка прозвучал в мертвой тишине квартиры, как окончательный, не подлежащий обжалованию приговор. Я остался один, в тишине, которая теперь стала абсолютной, оглушающей. На кухонном столе лежал ее старый, разбитый планшет. Рядом Полинкин рисунок. 5 человечков. Один из них, бледный и почти прозрачный, улетал в небо. Теперь, кажется, за ним последовала и вторая темная фигурка. Первые недели были адом. Сюрреалистическим, изматывающим, похожим на дурной сон, в котором ты бежишь по бесконечному коридору и не можешь проснуться. Я превратился в многозадачного дерганого робота, работающего на пределе своих возможностей. Я научился одновременно варить кашу, заплетать Поле вполне сносные косички и отвечать на гневные рабочие письма. Я узнал, что такое родительские чаты в мессенджерах, бесконечные очереди в детской поликлинике и чем отличается ветрянка от краснухи. Мир, который раньше существовал где-то на периферии моего сознания, теперь обрушился на меня всей своей бытовой неумолимой тяжестью. Моя работа, моя единственная отдушина и источник дохода превратилась в настоящее поле боя. Архитектурная визуализация требует тишины, предельной сосредоточенности и многих часов непрерывной работы мощного гудящего компьютера. Все это было абсолютно несовместимо с жизнью отца-одиночки, с 2 маленькими, требующими ежесекундного внимания детьми. Однажды у меня был решающий видеозвонок с тем самым заказчиком из Москвы. Проект был на грани срыва, и от этого разговора зависела не только моя репутация, но и оплата за 2 месяца работы. Я заперся в комнате, усадив детей перед телевизором с целым пакетом их любимых сладостей. Я пообещал им все, что они захотят.
шоколад, мороженое, новую куклу, самую большую пожарную машину. За 30 минут божественной, абсолютной тишины. «Кирилл, я все еще не вижу души в этом проекте», – вещал с экрана солидный мужчина в дорогом пиджаке. «Это просто красивая картинка. А мне нужно, чтобы клиент, глядя на нее, захотел там жить. Мне нужно тепло, уют, душа». Я лихорадочно двигал мышкой, пытаясь на ходу вдохнуть душу в бездушную холодную компьютерную модель. И в этот самый момент дверь в комнату с грохотом распахнулась. В проеме стоял Матвей, с ног до головы покрытый чем-то синим и густым. За ним по нашему единственному светлому ковру в коридоре, который мы покупали еще до рождения Левы, тянулся жирный, апокалиптический синий след. Он нашел банку с гуашью и решил попробовать себя в роли художника-экспрессиониста. «Пап, смотри, я реку нарисовал», – всхлипнул он, протягивая ко мне свои перепачканные синей краской ладони. Мужчина на экране замолчал и удивленно поднял бровь. «Кирилл, у вас там все в порядке? Мне кажется, или у вас там потоп? Простите. Ради бога, это дети. Одну секунду», – пролепетал я, чувствуя, как кровь приливает к лицу, и я горю от стыда и бессилия. «Знаете, Кирилл», – его голос стал ледяным и острым, как скальпель, – «я плачу вам большие деньги не за то, чтобы выслушивать детские крики и смотреть на ваши семейные проблемы. У вас есть ровно час, чтобы прислать мне финальный, идеальный вариант. Иначе мы найдем другого исполнителя. А вам я выставлю неустойку». «Вам все ясно?» Связь прервалась. Я смотрел на темный экран, потом на своего синего сына, на синий ковер, который был безнадежно испорчен, и чувствовал, как меня накрывает волна черного бессильного отчаяния. В тот вечер, отмыв квартиру и уложив, наконец, детей спать, я открыл нерабочий проект. Я запустил пустую бесконечную сцену и начал строить. Я строил дом без окон и дверей. Дом-колодец. Но в центре этого уродливого гнетущего дома, под самым потолком, я оставил маленькое, едва заметное круглое отверстие, через которое в эту непроглядную тьму пробивался один единственный тонкий, но упрямый лучик света. Я назвал этот проект «Бумажная архитектура». Это стало моей тайной, моей исповедью, моей единственной терапией. Я начал строить дома для своих чувств, визуализируя свою боль. Я построил дом из хрупкого, потрескавшегося стекла, мою уязвимость. Дом-лабиринт с сложными выходами, мою растерянность. И дом с пустой холодной колыбелью, мою вечную, незаживающую, кровоточащую рану. Иногда по ночам, когда тишина в квартире становилась особенно невыносимой, я доставал из ящика стола разбитый планшет Марины. Я перепробовал все зарядные устройства в доме. Тщетно. Аккумулятор был мертв. Но я продолжал это делать, цепляясь за него, как утопающий за соломинку. Мне нужна была правда. Любая. Измена, тайные долги, другая жизнь. Что угодно было бы проще, чем та страшная, иррациональная правда, которую она озвучила перед уходом. Беда подкралась тихо, на мягких кошачьих лапах. Она началась не с температуры или кашля. Она началась с неуклюжести. Поля, всегда такая ловкая, гибкая и грациозная, как маленькая балерина, стала спотыкаться на ровном месте. Ронять карандаши, ложку. Однажды она замерла посреди комнаты, схватилась за голову и сказала тихим, испуганным голосом: «Пап, у меня комната кружится, как на карусели». Мы пошли к нашему участковому педиатру, пожилой, равнодушной женщине. «Авитаминоз», уверенно, даже не взглянув на ребенка, заявила она. «Весна. У всех сейчас так. Попейте витаминки, побольше гуляйте на свежем воздухе. Все пройдет». Мы пили витамины. Мы гуляли. Но карусель не прекращалась, а только набирала обороты. Однажды утром она просто не смогла встать с кровати. Ее ноги не слушались ее. Она смотрела на меня огромными, полными ужаса и недоумения глазами и шептала: «Папа, что со мной? Я сломалась». В тот момент мой хрупкий, кое-как склеенный мир с оглушительным треском рухнул окончательно. Больница стала нашим домом. Белые безликие стены, резкий стерильный запах лекарств, бесконечные обследования, пункции, анализы. Поля переносила все с каким-то недетским стоическим мужеством. Она не плакала, лишь крепко-крепко сжимала мою руку во время самых болезненных процедур. Я разрывался между ней и Матвеем, который остался на попечении сердобольной соседки-пенсионерки. Я спал по 3 часа в сутки в неудобном жестком кресле у ее кровати, питался растворимым кофе и больничными бутербродами. По ночам, когда она засыпала, я доставал ноутбук и строил свои бумажные дома.
Однажды ночью от полного отчаяния и бессилия я попробовал подключить старый планшет Марины к мощному зарядному устройству в пустом больничном коридоре. Экран на одно короткое мгновение вспыхнул тусклым светом и погас. Я оставил его так до утра, не особо надеясь на чудо. И чудо произошло. Утром он включился. Дрожащими непослушными пальцами я открыл иконку браузера. Я был готов увидеть что угодно. Но то, что я увидел, было страшнее любой. Даже самой грязной измены. История поисковых запросов годичной давности. Синдром внезапной детской смерти причины. Генетическая предрасположенность к неврологическим заболеваниям. Внезапная мышечная слабость у ребенка. Головокружение и потеря координации у детей. И последний, самый страшный запрос, от которого у меня потемнело в глазах. Консультация врача-генетика. Онлайн, анонимно. Я сидел на холодном полу больничного коридора и смотрел на эти строчки, и ледяной, липкий ужас сковал мое тело. Год назад. Она что-то подозревала. Она боялась повторения. Она боялась, что то же самое проклятие, которое отняло у нас Леву, теперь вернулось за полей. И она молчала. Она несла этот ад в себе одна, не в силах поделиться со мной этим первобытным животным страхом. А потом просто не выдержала и сбежала, сломалась под этой непосильной ношей. Диагноз прозвучал как приговор. Редкое прогрессирующее аутоиммунное заболевание с длинным непроизносимым названием. Болезнь, при которой собственный иммунитет, сойдя с ума, начинает атаковать и разрушать нервную систему. Наш лечащий врач, пожилой бесконечно уставший мужчина по фамилии Беляев, говорил что-то о прорывной экспериментальной терапии, о протоколах лечения, о шансах на длительную ремиссию. Но его слова тонули в густом, вязком тумане, заполнившем мою голову. Я слышал только одно. Моя девочка, моя светлая, веселая Поля, медленно день за днем угасает, и никто в этом мире не знает, как это остановить. И в этом беспросветном, холодном, больничном аду появился лучик света. Ее звали Ольга. Она была не медсестрой, а реабилитологом. Высокая, стройная девушка с добрыми и немного грустными глазами и едва заметной хромотой. Ее работа заключалась в том, чтобы помогать Поле бороться, не сдаваться, сохранять те немногие навыки, которые у нее еще оставались. Она приходила каждый день со своим волшебным чемоданчиком, в котором лежали цветные мячики, колючие массажные коврики, мягкий податливый пластилин. Она учила Полю заново держать ложку, когда пальцы переставали слушаться. Она не говорила пустых, банальных слов вроде «все будет хорошо». Вместо этого она садилась на край кровати и говорила: «Так, Полюшка, сегодня мы с тобой будем строить самую высокую и красивую башню из кубиков. Готова побить свой вчерашний рекорд?» Она была единственной, кто разговаривал со мной не как с убитым горем, жалким отцом-одиночкой, а как с нормальным живым человеком. «Кирилл, вы поели сегодня?» – строго спрашивала она, застав меня с очередной чашкой растворимого кофе. «Я видела. В столовой сегодня очень неплохой куриный суп. Давайте я вам принесу». «Спасибо, Оля. Правда, не нужно. Нужно. Мягко, но очень настойчиво», — говорила она. «Вам нужны силы. Вы сейчас ее главная и единственная опора. Если сломаетесь вы, то все рухнет». Она приносила мне суп. Приносила Матвею, когда я изредка приводил его в больницу, раскраски и фломастеры, чтобы он не скучал. Она просто делала эти маленькие, незаметные, но такие важные вещи, которые не давали мне окончательно утонуть в пучине отчаяния. Поля слабела. Дорогая экспериментальная терапия не давала ожидаемых результатов. Большую часть времени она теперь проводила в постели, апатичная и слабая. Однажды я принес в больницу ноутбук и, набравшись смелости, показал ей свою бумажную архитектуру. «А можешь построить для меня дом?» Тихо, почти шепотом спросила она, разглядывая на экране один из моих мрачных проектов. «Только не такой грустный. Пожалуйста, построй мне дом в облаках, с большим красивым садом, и чтобы там меня ждал Лёва». Я сглотнул тугой, колючий ком в горле. «Конечно, моя хорошая, конечно, построю. Я построю вам самый красивый и волшебный дом на свете». И я строил. Каждую ночь, сидя в неудобном кресле у ее кровати под монотонный писк медицинских приборов, я строил для них замок в облаках. С прозрачными радужными стенами, чтобы было видно звезды. С большими мягкими качелями, которые раскачивались прямо над землей.
с садом, где на деревьях вместо яблок росли ее любимые мармеладки, а в траве прятались шоколадные зайцы. Я подробно, в деталях, описывал ей, как Лёва ждет ее у ворот с огромным букетом из шоколадных конфет. Она слушала, иногда слабо улыбалась и под мой тихий, срывающийся голос засыпала. Однажды ночью она взяла меня за руку, ее пальцы были тонкими и почти ледяными. «Пап, а там не будет больно?» «Нет, солнышко, конечно, нет. Там никогда не бывает больно. Там всегда тепло и летают разноцветные бабочки». «Хорошо», – прошептала она. «Это хорошо. Передай Лёве, что я скоро буду. Мы наконец-то достроим наш сад вместе». Она закрыла глаза. Я сидел рядом, не выпуская ее маленькую невесомую руку, и рассказывал про бабочек, которые будут жить в их саду. Про их яркие, шелковые крылья. Я рассказывал, пока ее дыхание не стало совсем тихим и редким, пока ее рука в моей ладони не стала совершенно неподвижной. Я не помню похороны. Совершенно. В моей памяти это один сплошной, серый, размытый, холодный день. Помню только сочувствующие заплаканные лица, запах хвои и церковного воска, тяжесть холодной, мокрой земли на лопате и пронзительное, по-детски недоумевающее лицо Матвея, который дергал меня за рукав и все время спрашивал: «Папа, а почему Полю спящую в ящик положили? Когда она проснется?» Я не знал, что ему ответить. Вернувшись в пустую гулкую квартиру, я заперся в ее комнате. Все было на своих местах. Ее рисунки на стене 5 человечков, 2 из которых теперь были прозрачными ангелами. Ее любимый затасканный плюшевый заяц на кровати, ее маленькие платья в шкафу. Я сел на пол, уткнулся лицом в ее подушку, которая все еще хранила ее слабый детский запах, и завыл. Не заплакал, а именно завыл. Громко, страшно, до хрипоты, как раненый, загнанный в угол зверь. Дни слились в одно серое, безвкусное тягучее месиво. Я существовал на автопилоте, механически кормил Матвея, отводил его к соседке, а сам возвращался домой, зашторивал окна и лежал, глядя в потолок. Я перестал работать. Перестал отвечать на звонки. Я просто перестал жить. Мир сузился до размеров моей темной пыльной квартиры. Однажды вечером я сидел на кухне. Матвей был у соседки. В квартире стояла мертвая, оглушающая тишина. Я открыл аптечку, достал все таблетки, которые там были, остатки снотворного, сильные обезболивающие, и высыпал их на стол. Получилась небольшая разноцветная гора. Мой билет в один конец из этого персонального ада. Я смотрел на них, и в голове была только одна, кристально ясная, спокойная мысль. Скоро все закончится. Боль наконец-то уйдет. В дверь позвонили. Один раз, потом второй. Я не хотел открывать, но звонок был настойчивым, требовательным. Раздраженно шаркая ногами, я поплелся в коридор. На пороге стояла Ольга. В руках у нее был большой пакет с продуктами. «Кирилл, простите, что без предупреждения», – сказала она, с тревогой вглядываясь в мое лицо. «Я звонила, вы не отвечали». Я подумала. «Вам, наверное, сейчас не до магазинов. Я тут суп сварила». Она вошла в квартиру, и ее взгляд упал на стол. На разноцветную гору таблеток. Я ожидал чего угодно – крика, паники, звонка в скорую или психиатрическую службу. Но она молча поставила пакет на пол, подошла к столу, медленно, одним движением сгребла все таблетки в свою ладонь и выбросила в мусорное ведро. А потом села на стул напротив меня и просто посмотрела мне в глаза. «Знаешь», – тихо, почти шепотом сказала она, – «когда мне было 16, я попала в аварию. Врачи собрали мою ногу по кусочкам, но сказали, что я больше никогда не буду нормально ходить. Я несколько месяцев лежала в больнице, глядя в потолок, и мечтала умереть. Мне казалось, что моя жизнь кончена. Я поднял на нее глаза. Я, конечно, замечал, что она слегка прихрамывает, но никогда не решался спросить, почему. А потом в нашу палату привезли мальчика, продолжала она. Ему было 8, и у него был сложный перелом позвоночника. Он был прикован к кровати, но он никогда не жаловался. Он целыми днями лепил из пластилина каких-то невероятных, фантастических чудовищ и рассказывал мне про них удивительные истории. И вот однажды я смотрела на него и думала: если этот маленький, сломленный мальчик находит в себе силы каждый день придумывать новые миры, лежа в кровати, то кто я такая, чтобы сдаваться? В тот день я решила, что буду ходить. Во что бы то ни стало. Она посмотрела на свою ногу и грустно улыбнулась. Я не бегаю марафоны и никогда не смогу носить каблуки. Но я хожу.
И я помогаю другим детям, которые оказались там же, где когда-то была я. Боль не уходит до конца, Кирилл. Никогда. С этим просто нужно научиться жить. Ты можешь построить вокруг нее новую жизнь. Не ради себя, ради Матвея, ради памяти о них обоих. Они бы не хотели, чтобы ты сдался. Она не плакала. Она не жалела меня. Она не утешала. Она просто поделилась своей болью, своей историей. И это было именно то, что мне было нужно. В ту ночь я впервые за много недель не думал о смерти. Я думал о пластилиновых чудовищах и о маленьком, но сильном мальчике, который не сдавался. На следующий день я открыл ноутбук. Я создал блог, простой, анонимный. Я назвал его «Бумажная архитектура». Я выложил туда все свои проекты, все свои, отрендеренные в 3D боль и отчаяние. Дом-тюрьму, дом-лабиринт, дом с пустой колыбелью. И, конечно, дом в облаках, где Поля и Лёва вместе сажают цветы в своем волшебном саду. Под каждым изображением я написал короткий рваный текст. Не рассказ, а просто поток мыслей. О страхе, об одиночестве, о любви, которая сильнее смерти. Я не ждал никакой реакции. Я просто выплеснул все, что годами копилось и гнило внутри. И люди откликнулись. Мой блог не стал вирусным. Но его начали передавать из рук в руки в закрытых сообществах родителей, потерявших детей, на форумах для тех, кто столкнулся с тяжелой болезнью близких. Мне стали приходить письма. Десятки, а потом и сотни писем. Люди делились своими историями, благодарили за то, что я дал им почувствовать, что они не одни в своей боли. Это не приносило денег. Но это давало мне нечто большее, смысл, ощущение, что страдания моих детей и мои не были напрасными. Ольга стала приходить чаще. Иногда она просто забирала Матвея из садика и гуляла с ним, давая мне несколько часов тишины. Иногда приходила вечером с термосом травяного чая. Мы сидели на кухне и молчали. Или говорили часами напролет. Обо всем на свете. О ее работе. О моих бумажных домах. О смешных проделках Матвея. Она никогда не пыталась меня лечить или давать советы. Она просто была рядом. И понемногу, очень медленно, лед в моей груди начал таять. А однажды мне на почту пришло письмо с незнакомого адреса. Тема. Бумажная архитектура. Уважаемый Кирилл, меня зовут Андрей Белозеров, я врач-генетик из Санкт-Петербурга. Я случайно наткнулся на ваш блог. И история вашей дочери глубоко тронула меня, не только как человека, но и как специалиста. Я пишу вам, потому что около 2 лет назад меня в рамках онлайн-консультации анонимно консультировала женщина. Ее рассказ и ваше описание симптомов болезни дочери совпадают до мельчайших деталей. Эту женщину звали Марина. Я замер, перечитывая эти строки, и почувствовал, как кровь отхлынула от лица. «У вашей бывшей супруги, – писал врач, – было диагностировано носительство редкой генетической мутации. Она не вызывает болезни у самого носителя, но с очень высокой вероятностью передается детям и приводит к тому самому аутоиммунному заболеванию, от которого, как я понял, пострадала ваша дочь. Эта же мутация, к сожалению, часто связана и с другими нарушениями, в том числе с теми, что могли привести к смерти вашего первого ребенка. Марина была в абсолютном ужасе. Она находилась в состоянии глубокого шока и винила во всем исключительно себя. Она повторяла, что она сходячая бомба, что она прокляла собственных детей. Я пытался объяснить ей, что ее вины в этом нет, что это трагическая случайность. Но она была безутешна. Она ушла, сказав, что не сможет смотреть в глаза своей дочери, зная, что это она, ее мать, обрекла ее на будущие страдания. Я дочитал письмо и закрыл ноутбук. Все встало на свои места. Ее странное, отстраненное поведение в последний год, ее панический поиск информации в интернете, ее внезапный побег – это была не жестокость. Это был иррациональный панический страх, чудовищное, всепоглощающее чувство вины, которое просто раздавило ее, сломало ей психику. Она сбежала не от меня и не от финансовых трудностей. Она сбежала от себя, от своего собственного приговора. Через неделю мне пришло письмо. Обычное, бумажное, в потрепанном конверте. От ее родителей. Они писали, что Марина находится в специализированной закрытой клинике уже почти год. У нее диагностирована тяжелейшая форма депрессии и посттравматическое расстройство. Они пересылали мне короткое письмо, которое она написала для меня много месяцев назад, но так и не решилась отправить. В нем было всего несколько корявых, написанных дрожащей рукой строчек.
Прости меня, если сможешь. Я не смогла. Я оказалась слишком слабой. Я люблю их больше жизни, и именно поэтому я должна была исчезнуть. Я – яд. Пожалуйста, будь счастлив без меня. Я сжег это письмо. Не из злости или ненависти, а для того, чтобы поставить точку. Чтобы отпустить. Дверь в мое прошлое окончательно закрылась. Не с гневом, а с тихой, бесконечно горькой печалью о 2 сломанных жизнях. Прошло 2 года. Мы переехали. Теперь мы живем в небольшой, но очень светлой квартире с большими окнами, выходящими в тихий зеленый двор. Я больше не строю бумажные дома. У меня снова есть заказы. Настоящие. Недавно я закончил проект загородного коттеджа для молодой семьи с 2 детьми. С большой, светлой детской и просторной гостиной, где они будут собираться все вместе по вечерам. Ольга здесь, рядом со мной. Мы не обсуждали наше будущее, не давали друг другу клятв. Мы просто живем. День за днем. Она стала для Матвея самым близким и родным человеком. Он называет ее «моя Оля» и бежит к ней первому, когда разбивает коленку или хочет похвастаться новым рисунком. Она учит его читать, лечит его ссадины и рассказывает на ночь удивительные сказки. Сегодня вечером мы втроем сидели на полу, на мягком ковре и строили огромный замок из конструктора. «Это наш замок», – важно сказал Матвей, сосредоточенно нахмурив брови и пристраивая на самый верх самую высокую и красивую башню. «Ты папа, король, Оля, королева. А я – храбрый рыцарь, который вас охраняет. А кто же тогда Поля и Лёва?» Тихо, почти шепотом спросил я, боясь нарушить эту хрупкую идиллию. Матвей на мгновение задумался, глядя в большое темное окно, в котором отражалась наша комната. «А они самые яркие звезды. Серьезно, не по-детски», – сказал он. «Которые смотрят на нас с самой высокой башни нашего замка и следят, чтобы мы все правильно построили». Я посмотрел на Ольгу, и она улыбнулась мне своей теплой, немного грустной, но такой родной улыбкой. Я посмотрел на наш замок из конструктора, на свою маленькую, новую, тихую семью, и впервые за много-много лет почувствовал абсолютное всепоглощающее спокойствие. Я был дома. Я наконец-то строил настоящий дом, и я точно знал, что он будет крепким.